Как хочется подарить родным и близким на Новый год очень полезный и нужный подарок. Что же подарить нам, нашим родным и близким, чтобы подарок долгие года радовал наших родных? Это турболиновые накладки. Накладка на шею прекрасно обезболивает, головная боль уходит, вставочки. Пояс турболиновый идет с поддерживающим эффектом, поможет вашей спинке, обезболит. Здесь идут турболиновые вставочки. Прекрасный помощник, обезболит и прослужит вам долгие года.